Убогие ясли, нет окон, дверей, и вокруг ни убранства, ни вида. Здесь родился потомок великих царей, царь из рода и дома Давида. Пусть придворных певцов не слышны голоса и не славят младенца вельможи, ему дивную песню поют небеса, восклицая: родился Сын Божий. Ни одежд, ни щита, ни земная нужда славы царственной не умолили. Над его колыбелью горела звезда, и волхвы поклониться спешили. Всеобъемлющий дух Бога вечного Сын, он до самой земли умолился, чтоб обнять ее любящим сердцем своим и зло на ее вновь родиться. Он недаром рожден был под звездным шатром, даже все вифлеемские здания не вместили бы славы, что чудным ручьем разлилась по всему мирозданью. И Мария не прятала счастье свое, за младенца тревожась невольно, наклонилась над ним, а на сердце ее было радостно, сладко и больно. Ей припомнился день, свет ее осиял, когда в благоговейном смущенье она слушала весть, что ей ангел вещал о святом необычном рожденье, что рожденный Иисус от греха мир спасет, победив навсегда смерть и тленье. Только гость умолчал, как на крест он взойдет, чтобы дать миру это спасенье. Как возжаждет крови озлобленный народ, милосердие судьи отвергая, и как жгучая боль ее сердце пройдет, когда сын воззовет, умирая: «Отче, отче, зачем ты оставил меня?» И в разгаре полдневного зноя
не подаст ему влаги, и жара огня не погасит обильной слезою. Не закрыть ей с собой от побоев Христа, когда бить по лицу его будут, а стоять ей в слезах у подножья креста и смотреть, как любовь распинают. Не сказал, только рядом уже притаил враг свое смертоносное жало. Он младенца убить в колыбели спешил, чтоб планета о нем не узнала. Но настанет тот день, когда в битве святой с ним сразится Христос в поединке и раздавит исчадие ада пятой. А пока там в предутренней дымке в эту дивную ночь, когда юная мать неземное дитя пеленала, к нам на землю незримо сошла благодать, и пришло новой эры начало. Аминь.